Kia Sportage, замена задних колодок. Недавно ей мультимедиа установили на 360 градусов. Где у нее тут звук делается? Наверное, вот это. Вот. Задняя. Солнце, наверное, блик дает. Кругообзор машины. Да даже если дэшку ставите, она тоже не исчезает. Сверху вид и спереди вид. Если вперед едете, если назад, то сзади вид и сверху вид. Ну, только я вообще сторонник полноприводности. Это хорошая машина, но она переднеприводная. А если они же полноприводные, такая ухоженная Kia. Вот мы эти камеры устанавливали. Вот сюда установили вперед. Зеркала. И сзади. Ну, удовольствие не дешевое, тут только за все эти примочки, там только, по-моему, в районе 30-ки. Ну, плюс еще работа. Ну что, поднимаем, устанавливаем. Открутили один болт с направляйки, другой просто расслабляем. И приподнимаем немножко, чтобы, вот видите, доступ к поршню был. Берете скобу, и она вот так выгибается. Когда отогнули скобу, то есть поршень, вот он, у вас потом новые колодки влезут. Вот, вставляете и от себя отвертку. Все. Это еще со старой школы нашей, суппорта. А сейчас на новых машинах они закручивающиеся. Это специальный набор нужен. Такие дебильные суппорта вообще. Это просто отвертка, ну как обычно, как впереди. Ставили новые колодки. И вот то, что я говорил, заранее вы отогнули, поршень задвинули назад. И потом, когда новые колодки вставляете, он свободно пальчиком чик. И все. Закручиваете болт направляйки. Вот вся и процедура. Минут 5-7. Я вам на туре говорю. Зачищаем. Потом смазываем.